Não tem <cunto> в конкурсе социальных стартапов победила идея общественного библиотечного пространства. И главная премия, я хочу еще раз подчеркнуть, главная премия 200 тысяч гривен на реализацию данного проекта. Я хочу также пригласить сюда победителей Алену Грамкину, Олега Крылее, Игоря Тишенко и Андрея Антошенко. Есть достаточно долгий путь от идеи до финальной реализации. И очень важно, чтобы эта идея получила свое уже конечное, конечное потребление, когда каждый из нас мог бы не только лишь виртуально говорить об этой классной идее, а мог бы ее ощутить. Поэтому мы желаем вам удачи в дальнейшем для реализации ваших прекрасных планов. Вы можете надеяться на, не только надеяться, а опираться на полную нашу поддержку, на поддержку городской администрации, на поддержку Киевсовета, но ну и всех киевлян, для того, чтобы ваша идея комфортного города стала как можно быстрее реальностью. Спасибо вам.